Проведение Дней чувашской культуры в разных регионах страны уже стало доброй традицией. Такого рода мероприятия позволяют налаживать сотрудничество между регионами и укрепляют культурные связи. В Севастополе по инициативе Чувашского национального конгресса организовали праздник. Как живут севастопольские чуваши, в сюжете Алексея Зотикова. Дорогие наши земляки и землячки, мы вас очень любим, с большой душой, с радостью встречаем на нашей севастопольской священной земле. Только дорогих гостей встречают хлебом и солью. Крымские чуваши глубоко чтят и соблюдают традиции и обряды родного народа. Проживая далеко от Чувашской республики, они стараются сохранять и развивать их. Мы поем разные песни, но в основном у нас упор идет на чувашской песне. Мы в прошлом году участвовали во Всесоюзном Агадуе в Чебоксарах, наш ансамбль. Мы получили диплом. На Крымском полуострове проживает около 5000 чувашей. Многие из них приехали сюда еще по направлению в советское время. На территории действует несколько чувашских культурно-национальных обществ. После того, как мы перешли в Россию, мы с 2015 года начали уже своих земляков собирать. Андрей Васильевич Яковлев, конечно, эту работу организовал. Он первое время, 5 лет, мы ездили в Севастополь. Были членами Чувашского Севастопольского общества. В единстве народа сила России. Национальный конгресс сотрудничает с культурными объединениями чувашей в регионах по всей стране. По инициативе организации Дни чувашской культуры прошли и в Севастополе. Каждый год вы, чтобы нас подняли духовно и культурно, чтобы традиции, обычаи, чтобы мы могли все это испокон веков всегда наши предки жили в этой традиции, обычаи в культуре. Да, обязательно нужны. Ваш приезд это много нас учит. Севастопольские чуваши проводят национальные праздники Уяв, Чуклеме, Агадуй. Об этом напечатаны статьи в журнале «Севастополь многонациональный». Их приглашают участвовать на своих праздниках и представители других национальностей полуострова. И мы выступали, очень даже все довольны. Вообще-то нас в городе Чуваши всех любят. Мы народ дружелюбный, работящий. И везде, всегда мы любим, нас любят. Конгресс всегда поддерживает. Мы сами очень уважительно относимся, когда приезжают к нам гости. Мы очень любим встречать гостей. Чувашский островок. Так можно было назвать экопарк Лукоморье. Многие пришли в национальных костюмах. Везде звучала чувашская речь. Играла родная чувашская музыка. В рамках Дней чувашской культуры в Севастополе прошел и благотворительный концерт в единстве «Победа». В наше время очень важно, чтобы все мы были как единый кулак, чтобы все мы были вместе, чтобы все мы боролись с одним общим врагом, и чтобы наша страна процветала, чтобы наша великая Россия была всегда первой, всегда была впереди. Мы поддерживаем специальную военную операцию, мы поддерживаем руководство страны, главнокомандующего, мы поддерживаем руководство Чувашской республики. Мы поддерживаем наш народ, в единстве наша сила. В городе Героя состоялась и премьера песни сотрудника Национального радио Чувашии Петра Ильина. Она посвящена матерям участников специальной военной операции. Дни чувашской культуры в Севастополе проводятся раз в году. Сохранение и развитие языка, культуры и истории чувашского народа – это наш повседневный долг, отмечают представители чувашской диаспоры. Алексей Зотиков, Игорь Зверев, Республика, из Севастополя.